Ну, здравствуй, избушка! Вот это снегопад, друзья. 10 мая. В том году, 7 мая, мы приходили в избу, и тоже был снег. Делали баню. Кто помнит, заряжайте лайк, пишите комментарий. Всем привет. Вы на канале Ипатыча Михайлович. Хьюга! Хьюга, поздоровайся со всеми. Малыш, привет, скажи всем. Здорово. О, поздоровался. Ну, конечно, невероятно, друзья. Насыпая, даже растаять снегу не получается. Столько сыпет его. Мы хотели ехать в землянку, но начался снег сильный. И подумали, что сначала доедем до избы. Сегодня переночуем здесь, потому что время уже вечернее. А в землянке непонятно, может там снова вода набралась выше пола. И там бы было очень влажно ночевать, поэтому мы решили поехать в избу. Моментально крышу засыпало. Беседку, скорее всего, тоже засыпало. Да и Хьюго, посмотрите, просто он здесь стоит, его в считанные минуты засыпает. Я, скорее всего, тоже уже весь в снегу. Не хочется его гладить сверху, потому что он сырой. Погладим снизу под шеей. Ну, тут тоже уже сыро немного. Друзья, буквально 2 минуты назад деревья не были засыпаны этим снегом. Мы пока подготавливаем печку, чтобы растопить. Посмотрите, как все засыпало. Вся поляна снова белая стала. Вообще максимально непривычно, потому что наоборот все должно быть. Знаю, много регионов сейчас в России заснежены. Все никак нас зимушка не хочет, видимо, покидать. Но я думаю, все равно этот день не за горами. Ой, молодец.
Весь лог снежный. Снова зима настала. Вот это красота. Друзья, видите, растут кустики. Год назад эти кусты бобры полностью сгрызли и утащили. Здесь просто лысая поляна была буквально за год. Вот настолько она выросла. Это ива. Говорят, ива растет там, где есть родниковые воды. Она тут прям активно растет. У нас пошла уже севериха. Вот такие, как это они? Шишки молодые. Молодые шишки, не фокусируются. Их можно кушать. Вкусные. Смолистые, но вкусные. Люди из них варенье делают. И вот маленькие шишки. Чисто случайно вообще заметил. Вообще вкусно так-то. Но надо подождать еще немного, чтобы лучше хотя бы собирались они. Кукушка кукует. Друзья, видел кто-нибудь, как выглядит кукушка? Я нет. Вы представляете, снова пошел снег. И там вроде сегодня снег до 12 передавали. Так жалко, слышал? Во многих регионах холода пришли, и все растения заморозило. У нас пока вроде не холодно, но мы ничего еще не сажали. У нас еще рано, еще только через неделю, наверное, мы должны были пахать землю. Наверное, это все затянется еще на пару недель. Там вроде только с 15 числа у нас более-менее погода будет. А так посмотрим. Будем смотреть по погоде. Что, друзья, хочется сказать. В Телеграм подписывайтесь. Там найдете фотки с этого похода. Сейчас локации будет сразу две. Получается, изба и землянка. Фоток будет много. Вообще интересно самим, что там в землянке происходит. Вот с последнего момента, когда выкачивали воду Радик с Мишаней. Завтра поедем, посмотрим. Потом снова обратно приедем в избу ночевать, потому что там все равно будет сыро спать. Друзья, только что говорил, что не знаю, как выглядит кукушка, ни разу не видел. Вот она сюда подлетела. На деревьях сидит. Такая красивая. А, все улетела. Белая, похожа на чайку. Вот так показалось. Все улетело. Да? Да. Не успел. Ага. А она летает? Нет, она туда куда-то в центр. Туда куда-то в центр леса улетела.
Успел, да? Ну да. Надо еще закинуть. А, ты уже закинешь? Понажал. Снова, друзья, снег насыпает. Только что был град, и он не растает, потому что на улице минус. Просто снегопад врасплох, грубо говоря, застал. Я не думал, что так будет, что настолько сильно он будет. Он сегодня весь день сыпал, но не настолько сильно. Это вот к вечеру он вот так вот стал. Вот так вот Хьюджик тут лежит. Это какой-то капец. Знаете что? Прикол в том, что это все еще продолжает насыпать, и это не растает, потому что 0 градусов на улице. Ночью будет 100% еще ниже температура, и ночью будет еще продолжать идти снег. И, скорее всего, нам будет проблематично ехать. Или наоборот. Прикольно будет ехать. Прикольно будет ехать, да. Ну, вообще, я рад, что вот такое вот получилось здесь. Это прикольно. В том году получилось так же. 7 мая мы здесь были, ставили баню, и тоже пошел снег. Хьюга, тебя заметет. Куда пошел? Давненько я такого не слышал и отвык от этого. Хьюга! Снег продолжает насыпать. Снега нету вроде. Зима. Идет снег. Ну что, зима наступила. Полноценная. Смотрите-ка, солнышко выходит. Что, сейчас собираться будем. Поедем до землянки. С деревьев капает на избушку. Шумит. Полчаса на сборы. Покушаем и поедем. Так, Хьюга, это не игрушка. Все, отдай. Отдай. Хьюга.
Это настоящая АСМР в лесу. Если прислушаться, можно услышать, как вода, ну вот это, знаете, снег, который превратился в лед за ночь, падает с деревьев. И слышно, как это происходит. Только немного ослабишь бдительность, и тут же видишь на себе вот такое вот чудовище. Друзья, клеща в руки не берем, таскаем с собой зажигалку. Так вот берем, поджигаем. Все, одежде ничего не будет за несколько секунд. Вот и все. И руки остались чистыми, и не нужно их лишний раз мыть. Так, друзья, мы приехали, уже подходим к землянке. Сейчас посмотрим, есть там вода или нет. О, семечки сгрызли, птички. Без снега. А еще растаяло. Да. Ужас. В землянке? Нет воды. Пол сухой. Пол сухой. Капец, тут земля обвалилась, конечно. Смотри, да. Друзья, как будто бы все вот отсюда затекало. Со стороны входа. Это Не- не было. Не со стороны стен, а со стороны входа именно затекала вся вода. Сейчас посмотрим, как внутри. На первый взгляд все сухо, воды нету. Ого, но вода есть. И причем немало. Шкафчики подсохли. Везде пол весь сырой был. Вот тут, ну тут тоже еще есть сырость. Но надо качать все равно еще воду ведрами. Но мы, наверное, вычерпать сможем сколько-то ведрами. Не знаю. Наверное. Вон там уже как будто плесень пошла. Да. Или нет? Нет вроде. Нет. Вон там под лежаком сыро еще. Тут Там тоже. вода. Ну тут нормально, вот тут нормально. Блин, снег падает с деревьев, и как будто кто-то ходит. А может и кто-то ходит.
Мы такие пришли сюда и такие, хорошо, что здесь снег лежит. А то бы сейчас тут такие грязные кадры были. В избушке зато чисто. Мы вчера вот пришли, снега столько не было. Вообще снега не было, когда мы пришли туда. Полянка такая зеленая была, красивая, чистая. Ну, просто, так скажем, рабочие моменты лежат. О, задымела печка. Друзья, успокойте тех друзей, кто пишет, что мы не кормим Хьюго. Пожалуйста. Просто он опять так смотрит. Только что сжег клеща с Хьюго. Где-то находит. Ну и я тоже где-то нашел. Может, везде бегал тут. Так что снег не снег. И вообще пофиг. Раньше вообще клещей нигде не было. Но раньше и обрабатывали. С самолетов там какие-то эти раскидывали. Сейчас вот перестали и вот расплодились. Яд, который распыляли, типа вредит окружающей среде, что ли. Я тоже чувствую, у меня как будто кто-то где-то ползает. У меня спина не закрытая была, не заправлена футболка в штаны. Я вообще на себе ни одного не видел. Я видел только тех ключей, которые ты мне показывал. Представляешь, ведрами, если бы 8 кубов эти качать. Ого, мы бы тут накачались. Немного выкачали воду. Ну как немного? Мы думали, что все, но вот она снова пришла.
Но ее стало гораздо меньше. Самая нижняя точка. Открываем все ящики, чтобы тоже просохли. Затопили печь, подкинули туда, сделали на микрогорение. И пусть она горит, нагоняет тепло, стены сохнут. Единственное, что в шкафу вот там вот не было не высохше. Пришлось вот доски открутить. Надеюсь, подсохнет. Также на территории немного убрались. Убрали все пеньки, весь мусор скидали. Пока что граблями здесь рано проходиться, поэтому будем ждать, пока все высохнет. Хьюго уже готов идти в избушку. Сейчас пойдем, малыш. Все, давайте отправляемся в избу. Че, открыто немного оставим? Да, вот так оставь. Она так не оставится. Друзья, осталось немного дойти. Мы очень вовремя вышли, начался дождь. Пока, мы почти уже пришли. Мы ехали на квадрике, квадрик оставили снова. Идем пешком, уже доходим до избы, и вот буквально 5 минут назад начался дождь. И, наверное, надо ускориться. Друзья, мы уже дошли до избушки, и Хьюго убежал от нас. Убежал не в сторону дома. Мы приехали, потом шли пешком, и он просто взял чей-то след и ломанулся в непонятном направлении. И его уже нет около получаса, вот может даже больше, минут 40, наверное. Мы уже почти приготовили кушать. Сидим, ждем. Периодически выходим, посвистываем, кричим, куда делся, непонятно. Ни разу такого не было, чтобы так долго он отсутствовал. Пришел, друзья, пришел. Ой, Хьюго весь сырой! Просто! Ты где был? Иди отсюда, иди кушай, я тебе кушать навалил. Иди ешь давай. Ой, посмотрите, как будто бы где-то плавал. Я не знаю, Хьюго, ты чё? Ты где был, мальчик? Иди сюда, иди. Кстати говоря, дождь прошел, и погодка вроде более-менее стала. Иди сюда, иди, иди. Иди. Вообще живого места на нем нету, сухого, даже под головой, даже на шее. Испугал. Эта погодка совсем с ума сошла, друзья. Дождь полил. Всем приятного аппетита, друзья. Приятного. Хьюго только что поел, не переживайте. Для тех, кто не видел, как Хьюго ел, буквально пару минут назад отмотайте, может меньше. Секунд 30.
Ну что, друзья, в избушке мы оставляем снова порядок. Подмели, прибрались и оставляем все в целости и в чистоте. Все, избушка пока. До следующего раза. Наконец-то! Наконец-то появилось немного хоть солнышко, открытого неба. Хьюго радуется, что идет домой, а там, смотрите, такой пар идет, видно. Видите? Ну чё, Хьюго, всем пока скажи. Всем пока. Скажи, если понравилось видео, лайки ставьте, на канал подписывайтесь. На телеграм-канал обязательно подписывайтесь, ссылки в описании оставим, скажи, Хьюго. Что, всем пока. Всем пока. До новых встреч. Погода, конечно, странная в эти дни была, но очень хорошо, что мы застали эту погоду здесь, а не где-то дома там у себя. Было прикольно, красиво, круто. Временами даже немножко страшно, когда Хьюго вчера убежал. Ну вот, спустя час пришел, все нормально. И Всё. лаял тоже еще мощно. Еще и лаял, да. Страшно даже было. Говорю, вот временами было страшно. Ну все, друзья, до новых встреч.